Это я впервые, да, у вас? Вау, это интересно. Какую тему вы мне дали на этот раз? Тема «Истина об освобождении и родовых проклятиях». Истина об освобождении и родовых проклятиях. Хорошо, спасибо. Ну что, сегодня будет очень короткий день у меня с вами и очень быстрый день, потому что у меня сегодня понедельник прием. И если тема такая, что истина об освобождении и родовые проклятия, значит, так и начнем. Во-первых, хочу сказать, что очень много заблуждений по этому поводу в христианстве. Очень много освобождения, очень много заблуждений по поводу освобождения и подобных вопросов. И многие люди считают, вообще это очень большой спор даже по этому поводу тоже в христианстве. Кто-то считает, что освобождение, что христиане после спасения должны пройти освобождение, и что у каждого человека, включая христиан, бесы. Кто-то считает, что это невозможно, потому что мы можем быть храмом только одного, либо Бога, либо сатаны. Во-первых, мы начнем с того, что освобождение вообще-то это реальность, и освобождение это христианская практика. И мы не отрицаем, что освобождение реально и что нужно практиковать его. Освобождение это когда мы молимся, чтобы люди, которые были одержимыми дьяволом или нечистыми духами, могли получить силой Духа Святого именем Иисуса освобождение от этих бесов. Вот, когда мы считаем, знаете, я буду быстро говорить, и поэтому мне нужно будет, чтобы кто-то держал микрофон и открывал Библию и читал. Я буду просто цитировать, и кто-то будет мне читать, поэтому кто-нибудь быстренько. У нас нет времени, 12 я уезжаю. Садитесь где-то здесь впереди, и возьмите Библию, и читайте, открывайте быстренько, и будете читать. Вот. То есть освобождение действительно необходимо, потому что в Евангелии от Иоанна, от Луки, 4 глава, 18 стих, когда Иисус говорит о цели Его прихода, и как Он пришел, и что Он пришел делать. Он заявил о том, что Дух Господа Бога на нем, и перечислял то, что Он призван делать. Читайте, пожалуйста, 18 стих. «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу». Слепым прозрение. До того, пленным освобождение. Вот это слово пленным освобождение, это подразумевается, что есть люди, которые находятся в плену. Находятся в плену у кого? Это в основном у дьявола, потому что дьявол есть тот, который держит людей в плену. Дьявол есть тот, который пленает людей. И есть люди, которые действительно находятся в плену у дьявола. И Бог помазал Иисуса, потому что только Иисус может освободить от дьявола. Нет никого сильнее дьявола, кроме Бога, кроме Иисуса. И Иисус был помазан. Он говорит, Дух Господа Бога на мне, чтобы делать конкретные задачи. И одной из это конкретные задачи, которые Он был послан делать, это освобождать, пленным, дать освобождением. Люди, которые в плену у сатаны, чтобы они могли получить освобождение. Так что освобождение – это христианская практика, освобождение – это реальная и хорошая практика христианская. То есть мы единственные люди, которые имеют власть освобождать измученных на свободу и пленным освобождение. Вот и Марка, 16 глава, которую мы хорошо знаем вами, 16 стиха по 20 стих. «Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. Уверовавших же будут сопровождать сии знамения. Именем моим будут изгонять бесов». Видите, будут говорить... Видите,
Здесь он говорит, что уверовавшие же будут сопровождать все знамения, 17 стих. Он говорит, что именем моим будут изгонять бесов. Это первое и все знамения, которые Бог сказал, что должны следовать за верующего человека. Это то, что верующие именем Иисуса Христа будут изгонять бесов. Там не написано, что из верующих будут изгонять бесов. Но написано, что верующие будут изгонять бесов. Значит, какая разница между этими фразами? Значит, верующие не те, от которых должны изгонять бесов, не верующие живут бесы, а наоборот, верующим Бог дал власть, чтобы изгонять бесов из людей, которые не верующие, или люди, которые не имеют эту власть, и не имеют этого имени Иисуса Христа. То есть именем моим говорит, что все знамения будут сопровождать уверовавшие во мне. Подразумевается, что уверовавшие не должны быть те, которые будут сами одержимы, а наоборот, они должны быть освободителями для тех, которые будут одержимы. Это точно как Иисус это делал. Иисус подразумевается, что люди будут, верующие люди будут продолжать его служение. А это то же самое, что Иисус говорит, Дух Господа Бога на мне, ибо Он помазал меня пленным освобождения дать. Это то же самое, что кто-то сейчас придет и говорит, что из Иисуса надо теперь выгонять бесов. То есть мы маленькие Иисуса, поэтому мы христиане, маленький Христа, маленький Христос. Христос должен освобождать. Не от Христа нужно освобождать. И мы вообще-то, церковь есть тело Христа. Вы знаете такое понятие, да? Что Иисус есть глава, а церковь есть его тело. Если вы есть тело Иисуса Христа, тело его не может быть одержимо. Иисус не может быть одержим сам, наоборот. Иисус должен принести освобождение мира и освобождать людей от сатаны. Можно открыть Колоссянам 1 глава, 13-14 стихи. Как тело Христа. Это даже теологически неправильно, что если вы не тело Христа, если вы еще не вошли в тело Христа, ладно, может быть, у вас будут и бесы. Но если вы из тела Христа, но не может быть, чтобы сам Иисус Христос был одержимый, чтобы тело его было одержимо. Только если это человек еще не вошел в Христа Иисуса. Если мы есть сейчас тело Иисуса Христа, значит, это мы имеем власть, чтобы освобождать людей из власти сатаны и привести их в нашу семью, чтобы они тоже стали счастью тела Иисуса Христа, как и мы. То есть он говорит, что вы, уверовавшие во мне, вы становитесь мое тело, и поэтому вам даю силу. Это вы будете изгонять бесов, потому что вы теперь как я, вы теперь мое продолжение, вы теперь мое тело. Точно как голова изгонял бесов, точно так же вы, мое тело, будете продолжать мое дело. Мы, как церковь, как верующие люди, есть продолжители дела, которые делал Иисус. Прежде чем мы сейчас прочтем Колоссянам, там написано Деяния апостолов, 1 глава, 1 стих, о том, что то, что начал делать Иисус. Так? Деяния апостолов, 1 глава, да. До того дня, в который он вознесся, дав Святым Духом повеление апостолам, которые он избрал. Я прошу прощения, Луки, наверное, да? Лука, или как там? Или второй стих какой там? Что там говорится во второй стихе Деяния? Что он считал? Первую книгу написал я к тебе, Феофил, о всем, что Иисус делал и чему учил от начала. По-моему, я так и говорил. 1 глава, 1 стих. А чего ты читал второй? Я думал... Я меня запутал. Еще раз читай, это 1 стих. Первую книгу написал я к тебе, Феофил, о всем, что Иисус делал и чему учил от начала. Вот, это Деяния апостолов 1:1. Там написано о том, что книгу, он писал первую книгу, это пишет Лука вообще-то, и он говорит царь, Феофил, который там был, и говорит, что я у тебя уже написал одну книгу, и это была книга от Луки, и теперь я теперь говорю тебе напишу тебе вторую книгу. И он говорит, что
я пишу тебе о том, что Иисус начал делать и учить. То есть это то, как она звучит в оригинале. О том, что Иисус начал делать и учить. То есть Деяния апостолов и Евангелие это всего лишь то, что Иисус начал делать. То есть он начинал, но он не закончил. То теперь продолжает то, что он начал. Мы сегодня есть продолжители дела Иисуса. Иисус начал, а мы продолжаем. Так что Иисус начинал разрушать всякие дела дьявола, и мы продолжаем разрушать всякие дела дьявола. Иисус начал изгонять бесов, и мы изгоняем бесов. Также от Луки 4:18, который мы уже читали, Иисус начал давать пленным освобождение, и тело его есть продолжители этого. И мы продолжаем изгонять бесов и принести пленным освобождение. Теперь Колоссянам. Избавившего нас от власти тьмы и ведшего в царство возлюбленного Сына Своего. Вот. Почему мы есть тело Христа? Почему мы во Христе Иисусе? Потому что мы уже что? Избавлены от чего? От власти тьмы, от царства тьмы. Мы потому и христиане. Если бы мы не избавлены от царства и власти тьмы, мы бы не стали христианами. На то и подразумевается, что мы христиане. Потому что он уже избавил нас. Он что сделал? Не слышал? Не слышал? Он уже избавил. Избавил. Это прошедшее или настоящее, или будущее время. Это прошедшее время. Я так понимаю, как мой русский позволяет. Это прошедшее время. Иисус нас уже что? Избавил от власти тьмы, от силы тьмы. Он избавил, потому-то мы смогли стать телом его, потому-то мы смогли стать христианами, потому-то мы себя называем спасенными людьми, потому что он уже избавил от власти тьмы, от силы тьмы. Потому что мы раньше, до Иисуса Христа, до того, как он избавил нас, были как раз подвержены силой тьмы. Мы были под властью сатаны, как и весь мир. Ефесянам, 2 глава. То есть весь мир действительно находился и находится. Если Иисус не придет, мы все находились под властью тьмы. Мы все находились в царстве мира сего. И дьявол контролирует весь мир. Дьявол контролировал и нами тоже. Дьявол контролирует всех людей. И мы все находились в царстве тьмы. Но на то и дело, что Иисус пришел и избавил нас от власти тьмы, от силы царства тьмы, и ввел нас в царство света, царство Сына Его возлюбленного. То есть Он ввел нас в царство света. Если это царство Иисуса Христа, так подразумевается, что только Иисус во мне живет, и только во Христе Иисусе я и живу. То есть и царство света значит, что это я уже во свете хожу, не во тьме. То есть, и поэтому теологически и по-библейски это невозможно, чтобы если человек искренне покаялся, чтобы он был еще находился во власти, чтобы он был одержимым. Да, мы все еще находимся в этом мире, и пока мы в этом мире влияние, дьявол будет атаковать нас, он будет давить на нас, он будет искушать нас, потому что мы находимся в этом мире. И дьявол будет влиять по-любому на нас. Но это не то же самое, что мы в сатане или сатана в нас, или мы одержимы, или мы находимся в царстве, это совсем другое. Будут искушения дьявола через наши мысли, будут искушения дьявола через наши, какие-то, через грех, через искушения, через какие-то, соблазны. Но это не то же самое, что как раньше мы находились. Раньше у нас не было выбора вообще. Мы находились непосредственно под его влиянием. Мы находились под его непосредственным контролем. То есть теперь, наоборот, Бог дал нам свободу сами выбрать. Да, мы можем еще упадать в искушение, но это не значит, что мы одержимы прямо этим. То есть это совсем разное дело. Есть люди, которые христиане, которые имеют проблемы с бесами или нечистыми духами. Но для того, чтобы бес или нечистые духи могли беспокоить или поддержать победу над верующим человеком,
это человек верующий должен идти на компромисс с этой нечистой силой. Это верующий человек должен идти обратно, как бы, в тот мир, откуда Бог его уже избавил. То есть Бог его избавил из царства тьмы и ввел его в царство света, и чтобы он мог, чтобы дьявол мог его контролировать или войти в него, и надо его сначала завлечь опять обратно туда, царство тьмы, но дьявол тебя не может это заставить делать. Он может тебя искушать, он может тебя подсказать, но сам человек должен принять решение, что он это делает. Допустим, если человек во Христе Иисусе ходит в церковь, и если он сознательно будет идти, подыгрываться с сатаной, грешить там, или заниматься нечистыми делами, которые он сам знает, что неправильно, естественно, он сам выходит из территории царства света и возвращается добровольно опять в территорию сатаны, где дьявол контролирует ситуацию, и где дьявол действительно будет иметь доступ в него и вмешиваться, или в него еще помешать ему. Если, допустим, человек знает, что я уже верующий, и при этом он идет, допустим, заниматься оккультизмом или гадаться, ты уже верующий. Получается, что он сам покидает свой дом безопасности своего царства света и идет играться в царство тьмы. Конечно, дьявол таким образом, он открывает таким образом дверь дьяволу. Или если человек будет сознательно жить в грехе, он получает грех, это территория дьявола. Это там, где дьявол царствует. Но это не значит, что если человек один раз загрешил, то дьявол уже войдет в него никогда в жизни. Если он кается, если он отрекается от этих грехов, дьявол тоже держится подальше, потому что кровь Иисуса Христа начинает его омывать, а дьявол не может перешагнуть кровь. Дьявол не может пересечь, он не может пересечь границу крови. Кровь Иисуса Христа для него это как огонь. Это как ужас, он не может его пересечь, эту линию. Но когда человек грешит и не кается, или кается несерьезно, и сознательно живет в этом грехе, дьявол, он, получается, пошел на поводу у дьявола. И дьявол начинает иметь власть и влияние на то, чтобы опять иметь заявку на и доступ к этому человеку. Это совсем другое дело, чем просто человек живет нормально, христианской жизнью, и говорит, что дьявол будет в него входить. Это ненормально. То есть кто-то говорит, что то есть, если какой верующий говорит, дьявол меня беспокоит, вот дьявол меня не дает жить, это только потому, что он никакой не верующий. Потому что вот, дьявол это как муха. И никакой нормально мыслящий муха не сядет в горячей плите. Потому что если сядет на горячей плите, все, он сожрет себе. Пожарит себе, короче. То есть любая муха знает, что если это горячая плита, все, даже не приблизится туда. То есть это значит, он сделает себе обед, сам себе сделаешь обед досрочно. То есть и то же самое, как дьявол. Дьявол не может трогать верующих, которые в огне Духа Святого, который горит для Бога, который служит Богу, который кипит в Боге. Это все страшно для него, это все он попался. Это неприятность большая будет. То есть и не важно, какие там колдуны, не важно там какие там гадалки, не важно какие там цыгане, не важно какие там бабки, мамки, которые на вас наезжают или посылают к вам. Если вы во Христе Иисусе живете порядочной жизнью, но какой бы он ни был силач, какой бы он ни был колдун, какой бы он ни был одержимый, какой бы он ни был, это самое. Написано, что проклятие без причины оно не имеет. Как там, да. Незаслуженное проклятие, то есть не состоится. Она не может никак. Она только может возвращаться к такому другому человеку. Потому что написано, что прокляну всякое проклинающее вас. Прокляну.
сам Бог начинает бороться против такого человека. Страшное дело. Он говорит, что благословлю всякое благословляющее вас. Но если кто-то осмелится проклинать вас, он попался. Если кто-то, даже осмелится, только заикнуться, проклянет вас, все, попался. Сам себе все посадил. То он говорит, прокляну. Сам Бог начинает взять ответственность за такое человека. Это страшное дело. Но прокляну всякого проклинающего. Прокляну. Страшное дело. Страшно подумать. То если ты не даешь повод, если ты не идешь туда, на поводу, ты не занимаешься этим, и кто-то на тебе проклятие будет наложить, все, это автоматически возвращается к нему. Это очень страшно. Неустройство, и все начинает происходить с этими людьми. Ефесянам 2 глава, 1-2 стих. И вас, мертвых по преступлениям и грехам вашим, в которых вы некогда жили по обычаю мира сего, по воле князя, господствующего в воздухе, духа, действующего ныне в сынах противления. Ком этот дух действует? Не слышу. В сынах противления. Сыны противления. То есть этот дух теперь уже не в нас действует, правильно? Он говорит, что мы когда-то были подвержены этому духу, потому что в то время мы были мертвы в грехах и преступлениях. То есть мы были погрязны в наших грехах и преступлениях. И в то время, когда мы служили грехам и преступлениям, да, мы жили под влиянием князя господствующего в воздухе. И это нечистые духи полностью владели и контролировали нами. То есть мы были подвержены этим духам нечистым. Но он говорит, что когда-то это было. Но этот дух теперь действует уже не в нас. Разве это не здорово? Этот дух теперь действует не в нас. Этот дух теперь в ком действует? В сынах противления. А почему как в них? А потому что они противятся воле Божьей, противятся Богу. Если ты противишься Богу, ты сам отделяешь себя сторонником дьявола. Человек, который противится Богу, открывает себе автоматически дверь на то, чтобы он стал рабом сатаны. И поэтому, если мы живем послушание воле Божьей, если мы не противимся воле Божьей, если мы живем согласно его воле, дьявол это не наша проблема. Да, у нас совсем другие проблемы. Плоть может быть наша проблема. Да, но какая-то слабость наша может быть наша проблема. Поход может быть проблема. Поход глаз, поход очи, поход, гордость житейская. Но это есть вещи, которые нужно побеждать сами. Мы сами должны взять победу над этими вещами, потому что эти слабости, плоти и так далее, ко всем нам подходят. Это все подвержены к этому, потому что мы все живем в плоти. То есть и нельзя воспринимать это за дьявол, когда мы имеем какой-то слабости плоти. Но если мы действительно ищем Бога, мы хотим Ему служить, то есть это не, мы не должны бояться дьявола или переживать за него. Мы, наоборот, имеем власть и силу над ним. Многие люди, допустим, некоторые проповедники говорят, вот у тебя проблема какая-то, ты вот не вышла замуж, или ты вот не женился, или вот твой папа что-то так поступал, твои дедушки и бабушки так поступали. Вот поэтому у тебя еще проблемы с бесами. Слушай, это, наверное, уже касается больше родовой проклятия, но мы к этому тоже дойдем. То есть это все ерунда, потому что если я не вышел замуж, не только я или моя мама или мой папа делали этими делами, которые обращались к бабкам, вся страна обращались к бабкам. Почему они выходят замуж? Тем более неверующие. Кто их освобождал? Кто их от бедства освобождал? Почему у них получается? То есть ерунда какая-то. То есть разные проблемы бывают, и есть разные последствия за греха. И мы не можем сказать, что вот из-за того, что ты когда-то грешил, то мы сейчас выгоним бесов, и значит у тебя не будет последствия за греха. Нет, всегда есть последствия за грех. То есть люди, которые делали, Бог прощает грех, и Бог, прощает и не вспоминает. Но иногда некоторые грехи мы уже успели,
этот грех уже успел оставить определенный след. Порой бывает так. Что грех оставляет след в жизни людей. И иногда этот след, как последствие, начинает сопровождать человека по жизни. Но это не значит, что теперь именно этот человек одержим. Но этот человек прощен, этот человек спасен, и этот человек может еще довериться Богу за исцеление, допустим, или за полное восстановление его. Но это не значит, что он еще одержим, он уже спасен, он уже не одержим. Но последствия греха может быть. Допустим, если человек раньше жил в грехе и делал аборт, да, а все его клетки, или все это уже потерял, все его, он уже использовал все возможности его беременности и убивал этих детей. Конечно же, разные. Некоторые женщины, они способны по натуре, по генам, может рожать 100 детей. А некоторые, допустим, способны только 2 ребенка или 1 ребенка рожать. И если у тебя дано по организму только 1 ребенок, и ты уже сам убил этого ребенка через аборт, а потом человек приходит к Богу и не рожает, не получается рожать. И мы начинаем говорить, потому что надо не освобождение. Причем тут освобождение? Это просто потому что убил тот ребенок, который должен был родить. Это самое. Или иногда нет, у некоторых других женщин, наоборот, это нет. Этого нет. А некоторые, допустим, люди, которые, разные виды греха бывают, которые раньше, допустим, Библия говорит, допустим, то есть, как там, чтобы не блудили до брака, да? То есть постель должна быть, как там написано, ложа должна быть непорочной, да? И блудников, и преподей судит Бог. И есть разные последствия, которые следуют за такой грех. Вот, допустим, некоторые люди грешили в миру, и когда они выходят замуж или женятся, у них начинают быть проблемы, потому что они погрязлись в этом грехе. В греху. Они начинают либо сравнивать их жизнь миру с их мужем здесь. Допустим, одна девушка вышла замуж здесь, уже в Боге, и она говорит, что не могу с мужем жить нормально, потому что я постоянно думаю о своих мужчинах, которые были в миру. Но это последствия греха, допустим. Бог может помочь ей восстановиться, но это тут без уже, причем это сам виноват, потому что это последствия за то, что ты уже имел какие-то опыты, и эти опыты теперь мешают. Поэтому можно попросить Бога, чтобы Он простил, чтобы Он помог, это самое, восстановить себя и так далее. Но это проблема, которая из-за того, что ты уже пересек эту границу, когда ты уже допускал себе. И многие из нас, верующие, атаки у нас в основном из-за мыслей приходят. И почему эти мысли приходят? Потому что у нас была предыдущая жизнь. Ветхая жизнь. И эта ветхая жизнь, и мысли, то, чем мы занимались там, да, они приходят, напоминая о себе, даже теперь, когда мы уже во Христе Иисусе, плохая мысль. И единственный выход оттуда, это не без выгонять. Это написано, что преобразуйтесь обновлением ума вашего. То есть нам надо просто взять Слово Божие и действительно жить этим Словом и обновляться ума нашего. То есть, просто работать над собой, чтобы твой ум обновился. Потому что, и чтобы ветхий человек больше тебя не мешал. Потому что если не обновляться умом, ума нашего, то есть дьявол может через это ум тебя доставать. Но без тут уже не пришел. Это зря мы обвиняем дьявола в том, что он сам даже не виноват. Бедный дьявол вообще. Потому что мы его делаем виновными за все вообще. То есть во многом случае он вообще не в курсе, что там произошло. А мы на него, мы грузим его за то, что мы сами, за то, что он вообще. Иногда, если дьявол нас подаст на нас на суд, иногда он выиграет, потому что мы настолько на него солгали вообще, да, врали на него, и что он полностью вправе иногда. Это все дело протестовать. И поэтому нам надо просто понять, что Библия говорит. Библия говорит о том, что когда мы во Христе Иисусе,
Нам надо обновляться умом нашим. И нам надо избавиться от ветхого человека. И ветхий человек – это не физический груз, это умственный груз, больше всего. Нам надо умом обновляться. Римлянам 8 глава, какие там стихи, где говорится о ветхом человеке. Давайте начнем, наверное, с 6 стиха. Помышления плотские – суть смерть, а помышления духовные – жизнь и мир. Вот. Когда мы приходим к Богу, то, над чем нам прежде всего надо начинать работать, это над нашим помышлением. Это на то, как мы думаем, над нашими мыслями. Я лично думаю, что самый большой враг для христиан, когда они приходят к Богу, это необновленный ум. Самое большое сражение христианское – это не сражение против бесов, я так считаю. Самое большое сражение для христиан – это сражение в своем собственном уме, мыслями. Я думаю, если верующие будут более серьезно относиться и более ответственно брать власть над тем, чтобы обновляться умом своим, и чтобы подумать и очистить свои помышления, свои мысли, то мы будем меньше переживать о бесах и так далее. Мы поймем, что бесы не проблемы. Я проблема, я сам проблема, потому что я сам себе враг, мои мысли мой враг. И если мы сможем работать и поработать над этим, то есть, мы поймем, что дьявол вообще убежит от нас. То есть помышление, все от этого зависит. Помышления плотские приносят к смерти, а помышления духовные приносят жизнь и мир. Жизнь и мир, что может быть больше жизнь и мир? А это от чего идет? От твоих мыслей. От твоих помышления. Если твои помышления плотские, если твои помышления плохие, они порождают у тебя всякие смерти. Моральные смерти, духовные смерти, физическую смерть, всякие проблемы. Значит, дьявол не будет, потому что наши мысли иногда дьявол не причем, иногда наши мысли приглашают дьявола. Да, дьявол всегда будет атаковать нас. Дьявол будет сеять какие-то мысли, но мы можем опровергать мысли. И иногда мы сами так мыслим, что дьявол прибегает, потому что мухи всегда летят туда, где пахнет плохо. Да. И 7 стих. Потому что плотские помышления – суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются, да и не могут. Видите, помышления плотские, они суть вражда против Бога. Даже сами мысли плохие, они вражда против Бога. Потому что они не покоряются Богу, они не покоряются воле Божьей. Потому что то, что покоряется воле Божьей, это помышление чистоты и по Его воле, правильное помышление. Но помышления плотские вражда Богу, потому что они не покоряются Богу. Поэтому и создают нам проблемы. 19, следующий стих, 8 стих. «Посему живущие по плоти Богу угодить не могут». Потому что помышления плотские приведут к жизни плотской. Если человек думает, мыслит о плотском в основном, то есть оно приведет к такой жизни. Жизнь, какова мысль у человека, такая у него будет жизнь. Жизнь наша зависит от мысли нашей. Как мы мыслим, так наша жизнь происходит. То есть ты можешь изгнать бесов от каждый день. Пускай даже Иисус будет из тебя изгонять бесов. Но если ты будешь продолжать мысли, как прежде, если ты будешь продолжать думать, как ты раньше думал, все, это будет такое впечатление, что эти бесы никуда и не ушли. Потому что бесы тут вообще ни при чем. Нам, христианам, прежде всего, после прихода к Богу, надо именно начинать заниматься собой в том, чтобы читать Библию, чтобы читать христианские литературы, чтобы обновляться умом нашим. Потому что если мы будем жить по плотским помышлениям, угодить Богу, абсолютно невозможно. 9 стих. «Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его». 10 стих. «А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но Дух жив для праведности». Дух жив для праведности. То есть он говорит, что Христос жив в нас, Дух Божий в нас. Но, однако, нам надо обновить наши мысли, чтобы мы могли мыслить
по Богу. Потому что если даже Христос в нас, Дух Его в нас, но если мы будем мыслить по-мирски, плоское, то наша жизнь будет плоская. Но раз мы уже во Христе, Его Дух в нас, чтобы мы жили по Христу. Итак, это основная проблема верующих людей. Небесы. Что же Бог говорит нам, что касается верующих людей и бесов? Что Бог говорит нам относительно этого? Евангелие от Луки, 10 глава, 17 по 22 стихи. Лука 10, 17 по 22 стихи. 70 учеников возвратились с радостью и говорили: «Господи, и бесы повинуются нам о имени Твоем». Он же сказал им: «Я видел сатану, спадшего с неба, как молнию. Се даю вам власть наступать на змей и скорпионов, и на всю силу вражию, и ничто не повредит вам. Однако ж тому не радуйтесь, что духи вам повинуются, но радуйтесь тому, что имена ваши написаны на небесах». В тот час возрадовался Духом Иисус и сказал: «Славлю Тебя, Отче, Господи неба и земли, что Ты утаил сие от мудрых и разумных и открыл младенцам. Ей, Отче, ибо таково было Твое благоволение». И, обратившись к ученикам, сказал: «Все предано мне Отцом моим, и кто есть Сын, не знает никто, кроме Отца, и кто есть Отец, не знает никто, кроме Сына, и кому Сын хочет открыть». Это только Квата считал. Ага. То есть мы видим, что в этой Евангелии от Луки, 10 глава, Иисус прежде всего вызвал этих учеников и послал их на проповеди, да? Куда он сам хотел идти. Но когда Иисус посылает, он всегда говорит, чтобы люди шли и проповедовали Евангелие, и чтобы больных исцеляли их, измученных освободили на свободу. Все то, к чему Иисус был послан делать, он дал власть ученикам своим и сказал, чтобы они также шли и проповедовали Евангелие Иисуса Христа. То есть, там с 1 стиха до 10 стих. То есть, мы все имеем власть. И всякий раз, когда Иисус посылает человека, Иисус не посылает нас представлять Его интерес без власти. Иисус посылает нас, когда Он посылает нас, Он дает нам власть делать то, что нам надо делать. Иисус посылает нас и вооружает нас для этого посланничества. Так что верующие люди, которые приходят к Иисусу, Он дает нам власть сразу идти и проповедовать Евангелие, и исцелять болезни и так далее. Но прежде всего Он дает нам власть проповедовать. И власть проповедовать Евангелие, и в Евангелии самой есть власть уже над сатаной. И когда они возвращались, 17 стих, да, и они радовались и говорили: «Господи, мало того, что мы проповедовали, и бесы повинуются нам от имени Твоем». То есть они так были, они уже видели, как Иисус это делал. То есть они видели, как Иисус изгонял бесов, они видели, как Иисус проповедовал, и бесы выходили. Но они не могли поверить, что это возможно от них тоже и через них. Что и они, простые верующие, могли бы то же самое делать. Но они пошли без Иисуса, и бесы повиновались им. Видите, то бы вы не были, если вы верующие во Христе Иисусе, если вы во Христе Иисусе служите Ему, то есть бесы знают вас. И бесы знают не то, чтобы вы должны стать для Него, но что вы должны убегать от Него. Наоборот, Он знает, что Он должен убегать от вас. Так что не Он вам Господин, а вы Ему Господин. И Он здесь тоже и говорит, что эти люди пришли и сказали: бесы повиновались им. Это ужас верующих людей. Любой верующий. Даже если вы один день верующий. Даже если только 2 дня вы во Христе Иисусе. Бесы должны повиноваться вам. Потому что в вас живет Иисус. Не потому что вы такой. Потому что вы Сандей, или вы Лариса, или вы Володя, или вы Татьяна, или вы Саша. Но бесы будут повиноваться вам, потому что вы приняли Иисуса в сердце. Потому что Иисус живет в вашем сердце. И дьявол видит то, что вы не видите. В духовном мире дьявол есть дух. И дьявол, как и Бог, видит духовное.
И он видит Бога в вас. Он видит Христа в вас. То есть он знает, что тот, кто у вас, больше того, кто в мире. Он знает, что тот, который его победил на кресте Иисусе, он в вас. Он его видит в вас. Поэтому, когда он приходит к вам, он или вы приходите к нему, испугается он. И только и думает, чтобы вы, и только и молится, чтобы вы не знали, что вы есть такое, что внутри вас есть. Потому что если вы сами не будете в курсе о том, что у вас есть, что вы носите, о том, какой вы, то есть, тогда он понимает, что вы не в курсе, что у вас власть такая есть на него повлиять или его победить. И он пользуется вашим неведением и невежеством и незнанием. И начинает в себя вести вона и как хочет. Но как только что он в курсе, что вы знаете, какая у вас власть, какая у вас сила, как только что он это видит, все. Он начинает иногда кричать, даже когда ты даже не знаешь, что без там. Он начинает иногда выходить и крутить людей, даже когда вы сами не в курсе, что он там находится. И потому что он знает, что вы знаете, кто вы есть такой. То есть важно, чтобы мы знали, кто мы такой. Почему эти бесы повиновались этих учеников? Потому что они шли, зная, что Иисус послал их. Они знали, от кого они шли. Они знали, кого они представляли. Они знали, от чьи имени они идут. Поэтому эти бесы, они сказали, повиновались им, когда они использовали имя Иисуса. И о имени Твое, они говорили, имени Твое. Они носили имя Иисуса сознательно. Они действовали именем Иисуса. Они полагались на имя Иисуса. У них была вера в это имени. У них было упование в это имени. Они со сознанием шли с этим именем. Они этим именем, это имя сознательно употребляли. И когда мы начинаем полагаться верой на это имя, и начинаем сознательно полагаться верой, уповаться в это имя Иисуса, когда мы начинаем знать, что да, у меня есть имя, которое выше всякого имени. Да, я не просто сам, я с ним, да, он со мной. Да, он послал меня в мир. Да, он идет впереди меня. Да, он идет сзади меня. Да, он во мне, и я в нем. Когда вы в таком осознании и таком полном уверенности, все. Не то, что он вам не перейдет дорогу. Наоборот, если вы захотите перейти его дорогу, он бежит третью дорогу. Потому что он знает, что вы вооружены. Вооружены не чем-то, какими-то амулетами, а вы вооружены познанием, кто вы есть. Не обязательно, что вы даже знаете какие-то слова Божьи наизусть и так далее. Нет, просто зная, кто вы есть, что нет я в Боге, я во Христе Иисусе, Он во мне, я верующий, больше тот, который во мне, чем который в мире. Все. Вот это осознание уже все страшно сатане. Поэтому, тем более, если вы будете давать приказ, тогда он повинуется вам. Он должен, обязан повиноваться вам. Но повиноваться, он говорит, что бесы повиновались нам от имени Твоего. Но повиноваться могут, слово повиноваться, это реакция, это ответ. И повиноваться человек может только приказу. Повиноваться можно только повеление. Поэтому только у нас с вами должно быть отношение с сатаной. Повелеть. Не просьба. То есть он не сказал, бесы повиновались из тебе. Он не через нас. Он говорит, бесы повиновались нам от имени Твоего. То есть бесы, он не говорит, то есть что нужно, короче, с бесами как нужно вести себя? Нужно только повелевать им. Нельзя молиться бесам, нельзя молиться Богу перед бесом. Потому что очень часто многие люди, когда они сталкиваются с бесами, что они делают? Они начинают молиться. Вот это корни неправильно. Я помню однажды, когда приезжали сюда хантеры, они были, это еще было давно, многие из вас, наверное, были неверующие в это время. В 93 году они были во дворце спорта. И, там было много людей, и я тоже там был, я был журналистом в это время. И одна женщина начала бесноваться там в зале дворца спорта. И многие верующие окружили, человек 200 окружили эту женщину и начали изгонять бесов. Все начали молиться. Тогда харизматы были такими очень дикими, они в основном на языках молились.
И они начали молиться на языках. Все 200 человек окружают бедную женщину. А она там прыгает там внизу, как бы переворачивается, как там. Да. Да, и да, там проявляется очень сильно. И эти люди молятся, и ничего не помогает. И она орет на весь зал. И так, что эти проповедники вынуждены остановиться, просто не могли говорить, потому что ее крики переполнили этот дворец. И я увидел это, а я уже знаю, кто я такой. И, как это с бесами действовать. Я прибегал туда к ним, я говорю, стоп. Я остановил всех, и я сказал, а я тогда не был пастором, я еще не начал церковь, но они меня знают многие. Я говорю, остановитесь, и говорю, стоп. Я видел, что таким образом, как они молятся, без это будет издеваться только над ними. Без это понимая, что они не знают свою власть. Они только таким образом мучают этого человека только. Потому что все, кто держит ее, кто она прыгает, кто она выбрасывает туда-сюда, кто она... и они как дерутся все. И многие остальные молятся. И я пришел, я просто говорю, стоп. Я остановил. Не молитесь, потому что иногда молитве это только мешает. Я говорю, не молитесь, остановили. И я подошел и говорю, ты дух нечистый. Я повелевал тебя именем Иисуса Христа. Оставь ее и убраться. Вот! Я повелел вот так. Я говорю, все, успокойтесь. Отойдите, оставьте ее. Я говорю, прославляйте Господа. Потому что музыка начала играть, проповедь не могла идти. И я только отошел, говорю, пока я успокаивал, чтобы они прославляли Бога. И они начали прославлять Бога и так далее. Она лежала. А потом я смотрю назад. Я говорю, а где эта женщина? Она уже встала. Я говорю, вот она там танцует, уже все. Я говорю, как танцует? Она стала нормально и начала прославлять Господа. Узнали ее только из-за того, что грязи на ее одежде и так далее. Она набрала это самое. Она уже стала нормально. Начала со всеми танцевать и прославлять Бога. Знаете, какая разница? Потому что вот эти люди, которые делали это, не смогли. 200 человек где-то окружали. Ничего не получилось. Знаете почему? Они только молились. Без не повинуясь молитвам. Без повинуясь приказам. Дошло, да? Слово повиновались, повиноваться, это реакция на что? Повеление. Бесам нужно только что? Приказывать или повелеть. Повелевать надо. То есть повеление надо дать им. На повеление они слушаются. То есть говорит, что бесы слушали, повиновались. Слово повиновались, значит, подразумевается власть над ним. Это второе, то, что бесы знают. Бесам нужно обратиться не только, во-первых, надо повелевать, во-вторых, нужно, чтобы человек говорил это, осознавая свою власть. Не криком. Многие из этих людей, которые там окружали, они кричали. Но бесы не знают крики. Бесы сами кричат. Бесы знают власть. Вы должны подойти с осознанием своей власти. Вы посмотрите на слово повиновались. Человек обычно повинуется человеку, который старше или который выше стоит. Вы знаете это слово? Повиноваться. Повиноваться можно только человеку, который старше тебе, который стоит над тобой. То есть это значит, что может повиноваться человеку, который имеет только власть. То есть из-за того, что апостолы имели власть, на то они могли приказывать, они могли повелевать. И тогда эти то есть когда человек, который выше власти, повелевает, у тебя нет выбора, чем повиноваться, потому что это не от тебя зависит, это от него зависит, это его власть, все. Ты должен повиноваться. И потом на следующей, на той же неделе, потому что в этом же стадионе, в этом же дворце спорта, через день или на второй день, по-моему, тот же самый день вообще, тот же самый день. Это так часто бывает, когда один бес проявляется здесь, а потом другой где-то там начинает подхватывать, тот же самый кричать. И только что успокоили этого, да, только что выгнали того беса с этого. Чуть где-то через 200 метров. Опять такие крики. И опять, люди опять начали молиться, носить ее, выносить.
Я говорю, оставьте. Я то же самое. Именем Иисуса. А он бросался, толкал людей, бросал их туда-сюда. Я говорю, именем Иисуса. Слушай меня, дьявол, я тебя повелеваю. Выйди вон во имя Иисуса. Спокойно. Вот. И он продолжает проявляться и так далее. И мне ребята говорят, что он же не вышел. Он не вышел. Посмотри. Я говорю, успокойтесь. Я пошел. Я говорю, как это ты пошел? Он же посмотри, он не вышел. То есть, они думают, что он не вышел. А я им говорю, ребята, послушайте. А у меня нет проблем. То есть, я приказал ему, он в курсе, он услышал, мое дело сделано, не все равно. Через сколько выйдет, через 2 секунды, через 5 секунд, через 10, да? Или через 5 минут, или через 5 часов, я ему уже дал приказ. Я ему уже сказал, что ему делать. Я говорю, пускай, я уже его выгнал. Он понимает, он уже слышал приказ. У него нет выбора, чем выполнить приказ. Повиноваться. То есть они говорят, повиновались нам. Почему? Потому что эти высшие власти, когда высшая власть говорит, дает приказ, мы же должны повиноваться. То есть я знаю, что я уже дал этот приказ, у него нет выбора. И это и есть вера. Я знаю, что раз я сказал, раз я ему сказал уйти, я же не сказал останься. Я сказал уйти, значит все. Я уже сказал, все. То есть это и есть я знаю, какую власть. Я говорю, я уже сказал, именем Иисуса. Я ему говорю, выйди. Он еще прыгает, там, бросает людей, там, кричит. А эти уже усомнились. А значит, он не вышел. Видите, позиция. Они смотрят на его проявление и определяют свою позицию. Они позволяют, чтобы его поведение, они подсказали им вышло и не вышло. Они хотели посмотреть, что уже не проявляется, чтобы знать, что вышли. А я знаю уже, что вышло, потому что я уже сказал. Власть. Я говорю от имени Иисуса, который он не может не слушать этого имени. Это и есть та власть, которую я уже приказал. Все. Это и есть вера. Я пошел, а потом через 10 минут или сколько там минут, я возвращался, говорю, что там у вас? Она говорит, все нормально, вот там сидит. Я говорю, вы сказали, что он не вышел тогда. Они не в курсе. Я знаю, что верующие люди, они просто из-за незнания, очень часто дьявол тоже над ними издевается. Очень много раз у меня такое случай было. В Беларуси однажды я пришел в одну церковь харизматическую. И я проповедовал, все время, пока я проповедовал, в другой комнате там, маленькой комнате, где они переодевались. Некоторые во время 3 часа было служение, они молились там, кричат, молятся. После служения опять продолжали молиться. Оказывается, они изгоняли бесов. А потом после проповеди они говорят, Сандрей, давай сюда, помоги нам. Я говорю, в чем? Он говорит, что вот вчера, позавчера, это была среда, они говорят, что в воскресенье мы изгоняем этого беса, не выходит. Они говорят, мы изгоняли этого беса до 3 часов ночью, в воскресенье, вечер 3 часа ночью, мы пошли спать, а потом нас вызвали опять на 9 утра понедельник. И говорят, что с 9 утра понедельник мы выгоняем его, не выходит. Что он говорит, я не выйду. Они 3 дня мучились. Кто-то говорит, мы уже не кушали, мы уже не знаем, что делать. Мы призывали Иисуса. Они все, как вы говорите, кровь Иисуса, кровь Иисуса, кровь Иисуса, кровь Иисуса. Иисус, во имя Иисуса, выйди, кровь Иисуса. Кровь Иисуса, выйди, все вот так молятся. И они говорят за 1 секунду, за 5 секунд, кровь Иисуса, наверное, 1000 раз. Во имя Иисуса, выйди, во имя Иисуса. То есть это больше фразы произносят, чем власть применяют. Люди думают, что это просто сколько времени или сколько раз ты скажешь во имя Иисуса, зависит без видеть или нет. Это не само просто имя Иисуса. И бесы говорят это, и бесы знают это имя и трепещут. То есть это не просто сама фраза изгоняя бесов. То, что изгоняет бесов, это с какой властью ты сказал. Он говорит, что бесы повиновались. Могут повиноваться только властью. Поэтому я пришел, я говорю, что хорошо, остановите. Я говорю, женщина, она говорит, я не выйду, я тебя знаю, ты не постился. Я говорю, ерунда. Я говорю, я не постился, но я раньше постился. Во-первых, во-вторых,
то, чьим именем я тебя изгоняю, постился. Иисус, Он постился. И мало того, что постился, не постился, Он тебе уже на кресте победил вообще, чтобы ты в курсе был. Да? И я говорю, я тебя повелеваю во имя Иисуса. А эти мне говорят, да, откуда он знает, что мы не постились? Да, слушай. Действительно, мы не постились. Да. Иисус говорит, что такие только постом и молитвы выходят. Оказывается, это просто издевался над ними. Я говорю, что при чем тут постился, не постился? Иисус тебе на кресте-то уже. Все, в прошедшее время. Я говорю, что вейди во имя Иисуса Христа. Я им говорю, оставьте его. Он говорит, как оставь? Как? Ты же ничего не делал. Я говорю, я уже сказал. Но я сказал, не просто сказал. Власть. Я говорю, он же уже слышал. Ну, нет выбора. Он же уже слышал приказ. Это конец этого беса. Морской голос и так далее. Все, человек свободен. Они говорят, не, мы не поплаваем. Не, это же так просто. Потому что у Иисуса тоже. Иисус никогда не проводил больше, чем 5 минут. Или 2 секунды, или 2 минуты. No, может, 2 минуты беса. Власть имеющий. Когда они увидели его, Марка 1:22, они говорили, он проповедовал и говорил, как что? Как что? Власть имеющий. Вот это разница между тем, которые без слушаются, между тем, которые без слушаются, и тем, которые не слушаются. Одни как власть имеющие говорят, а одни просто религиозно говорят. Да. И дивились его учению, ибо он учил их как власть имеющий, а не как книжники. Так, и дальше считает, а потом ты увидишь, как бесы какой-то выходит. В синагоге их был человек, одержимый духом нечистым, и вскричал: «Оставь, что тебе до нас, Иисус Назарянин? Ты пришел погубить нас? Знаю тебя, кто ты, святый Божий». Потому что этот бес был там, Иисус даже не в курсе, что он был там. Просто благодаря тому, что Иисус уже как власть имеющий учил. Бес сам уже проявляется. Сам бес проявляется. Просто потому что кто-то с властью находится в зале. А так до Иисуса тысячелетиями, наверное, или десятками годами, он с ними там и ходил в храм, и сидел, и все, вместе поклонялись, да? Пока человек с властью имеющий не пришел. И сам начинает исповедоваться, это бес, правильно? Что он говорит? И был человек там, 23 стих. 23. В синагоге их был человек, одержимый духом нечистым, и вскричал: «Оставь, что тебе до нас, Иисус Назарянин? Ты пришел погубить нас. Знаю тебя, кто ты, святый Божий». Но Иисус запретил ему, говоря: «Замолчи и выйди из него». Все, это даже меньше, чем 2 минуты. Власть. Замолчи и выйди из него. Замолчи и выйди из него. Когда вы видите эти проповедников, которые правую руку от левой не могут отличать, которые придумывают себе бесов верующих, это потому что с настоящим бесом еще не столкнулись. Потому что когда они столкнутся с настоящим, они не будут знать, что с ними делать. Поэтому из-за того, что у них нет нормальной власти перед настоящими бесами, поэтому они свои замены придумывают. Они придумывают бесы, церковные бесы. Бесы в зале верующие, которые там ничего нет, чтобы потом делать какие-то свои упражнения, когда фокусы свои какие-то показывать, и делать вид, что вот какие мы помазаны. И таким образом выглядит как-то каким-то, что они действительно какие-то помазаны. Говорят, давай кричи, верующие. Верующие, конечно, делают все, что они говорят. Да, значит, вот теперь вы свободны, аллилуйя. Пускай они проговорят с теми бесом, который говорит, что ты сын Божий, я тебя уже знал раньше. То это вековые бесы. Иисусу не надо было им упражнения какие-то делать. Не открой рот, дыши сюда, внутри дыши обратно. Или скажи, кто, скажи, твой папа чем занимался. Какому колдуну ходил. Или как твои, это самые бабки, какой гадалки там считал пальцы, какую пальцу считал. Это ерунду какую-то. Замолчи и выйди.
Он и говорит, что кто тебя загадал, кто загрешил, это папа или мама. Замолчи и вейди власть. Это то, что тоже заметили ученики. Они говорили от Луки, там 10 глава, 17 стих, что повинов... 70 учеников возвратились с радостью и говорили: «Господи, и бесы повинуются нам о имени Твоем». Вот, а Иисус в это время сказал в 18 стихе, что я видел сатану, спадшего с неба, как молнию. То есть, даже тогда Иисус пророчески говорит, что он видит сатану как падший. То есть, тут это было видение, которое было Иисуса. И это было видение пророческое того, что произойдет после того, как Иисус его победит. То есть, Иисус здесь видит, Бог ему показывает видение того, как тело Христа победит сатану. То есть, после того, как Иисус пошел на крест, и на кресте он свергнут сатану, и это видение Бог ему показал заранее. И он это видел, что потому что когда его распянет, он смертью поправил смерть. Он смертью поправил смерть, и он этим самым, потому что до того момента, да, дьявол был Богом этого мира. Он единовластный Бог был. Так, согласно Коринфянам, 2 Коринфянам 4 глава, 34 стих. Дьявол правил единовластно землей полностью. И когда Иисус только пошел на крест и дал себе распянуть и воскрес из мертвых, тогда он таким образом свергнул сатану от единовластной силы, власти над землей. И в этот момент в духовном мире дьявол упал с своей троны, что он раньше имел власть господства над всей землей. И теперь Иисус его не сверг. И это то, что Бог ему показывает, Иисус показывает здесь. И он видит, я увидел дьявола, как он спадший. И то есть этим самым, что то, что вы, ученики мои, уже бесы повинуются вам, это подтверждает, что эта победа над сатаной состоялась, что действительно дьявол не свергнет. Он уже все, не свергнут. Я вижу его, как он падает, все, он уже падает. То есть дальше мои ученики будут только над ним одерживать победу. И куда бы верующие ученики не пошли, они будут время от времени, место к месту, от территории в территорию уменьшать и убирать его с трона его, и он будет терять территорию, Божьей территории. И Иисус об этом говорит, что возрадовался его дух, что дьявол побежден, и нечистый дух, что дьявол сам упал. И он говорит, потом 19 стих, нам всем говорит. «Се даю вам власть наступать на змей и скорпионов, и на всю силу вражию, и ничто не повредит вам». Он говорит, «Се даю вам власть наступать на змей и скорпионов, и на всю силу вражию, и ничто не повредит вам». На какую силу вражию? Не слышу. Это сколько сил? А? Вообще на все. То есть это все, на все бесов, на все нечистых духов, на все. Абсолютно на все. Это не важно. Бабки, кодуны, экстрасенсы, дедки, мамки. На всю вражью силу. На всю. Всю абсолютно. Он говорит, даю вам власть наступать. То есть это еще одна позиция. То есть он не говорит, что даю вам силу обороняться. Даю силу, что делать? Даю власть, что делать? Не слышу. Какая разница между власть наступать и власть обороняться? Инициатива. Инициатива – это не оборона, это наступление, идущее вперед, побеждает. Это наступление. Это не мы обороняемся от сатаны. Это не мы укрываемся от сатаны. Слушай, куда это годится? С чего тогда он умер? С чего тогда он его победил на кресте? Но иногда вы слушаете некоторые верующие, такое впечатление, что это мы спрятаемся только от бесов. Слушай. Наоборот, это он прячется от нас. Наоборот, это нам дана власть наступать на скорпионов. Это самые страшные. На змей. Это самые грозные. И на всю силу вражью. Всякую. На всю вообще. Причем он дал эту власть не просто апостолам. Он дал эту власть не просто мужчинам. Он дал эту власть не только женщинам. Он дал эту власть не только старым. Он дал эту власть не только молодежь. Он дал эту власть всем
верующим. Всем, даю, он говорит, сей, вот все, уже. Вот оно, сей, даю вам власть. Получается, что не понял. Бог дает нам понять, что вообще Он в своей жизни и смертью делает нас господинами над бесами, начальниками, начальством, но авторитетом над бесами. Так что бесы, у нас с бесами только должно быть одно отношение. Чтобы просто их изгонять, приказывать, издеваться над ними. Не отношение того, что выкопаться в нас, они есть или нет. Причем, как мы вообще до этого дошли? Ну, это ужас. Как мы до этого вообще, как мы вообще можем мыслить это вообще? Иисус даже вообще по такому простеле вообще даже не думает. Это же мы его армия. Он набирает нас в свою армию, чтобы мы ему наоборот помогли побольше. Ну, наступать и побольше освобождать территорию всю земли вообще от беза. Не то, что он нас. Причем он вообще уже вообще не думает. Давно освободил. Ну, вообще, причем он вообще нас избавил уже все от царства тьмы. И если ты был одержимым даже, как только что ты покаялся, Бог изгнал этого беса с тебе, ты уже стал счастью вот того нечистого, который в храме был. Как только что Иисус освободил это самое, он стал счастью тела Христа. Все. Не надо уже десятилетиями его опять выгонять. Один в миру жил, был одержимым. Бог его освободил. Он стал все. Он на нашей стороне сразу пришел. Он на нашу сторону пришел. И он сразу избавлен от царства тьмы. Он вошел в царство света, значит, он уже наш. Он теперь уже должен наступать. Ему теперь уже дается власть наступать на сатану, на свою вражью силу. То есть уже нет вообще разговоров других. В Библии нет вообще других разговоров. Есть люди, может быть, которые не покаялись нормально, или не возрождены, или которые лукавят, потому что ходил в церковь, не значит, что быть возрожденным. Да? Но если человек возрожденный, нормальный, покаялся, все. Что касается Бога, только одна позиция. Он должен стать частью армии, завоевательской армии Иисуса Христа, который должен только и наступать. Да се даю вам власть наступать на змей и на скорпионов, и на всю вражью силу. Потом он говорит, и ничто не повредит вам. Ничто не повредит. Некоторые люди ко мне приходят временами, говорят, о, пастор, помолитесь за меня. Я говорю, за что? Он говорит, слушай, вот у меня соседка там, то есть одержимый был или какой-то, что-то делал, я пошел молился за него, после этого у меня сам бесы начал, или что-то прыгнул на меня. Или кто-то говорит, я пошел молиться за этого человека, у него раковая болезнь, и я молились за него, за нее, этот человек умер или живет, и потом у меня сам рак пришел. Или я вот пошел, молился, опухоль груди, а потом у меня после этого опухоль, мы выгнали этого духа, а потом у меня сама опухоль выскочила. То есть очень много таких бывает ситуаций. Я говорю, это потому что проблема невежества верующих людей. Что Иисус сказал? Ничто вам не повредит. Идея наступать на змей, на скорпионов, надо знать весь стихи, которые он сказал. Весь стих. Идите изгонять бесов, и что? Не слышу. Ты знай идея на это, ты уже заранее в своей голове должен уже это держать. Что? Понял? Ничто. Я иду изгонять это бесов, и я знаю уже заранее. Даже до того, как я начну это выгонять, даже до того, как я туда иду, он говорит, что наступаю, и ничто мне не повредит. Я уже этим познанием, что и ничто не повредит мне, это уже моя защита. Ты уже ограждал себя этим, то, что ты это знаешь, что и ничто не повредит. Вот это и есть вера, это и есть познание, это и есть истина. Эта истина в тебе живет, и никакой тьма не может проблем. Он говорит, что свет пришел, это слово стало... Это самое слово ходил во тьме, и тьма не могла его объять. То есть, если это свет в тебе, это слово в тебе, что и ничто не повредит, тьма не может объять свет. Никак не может объять. Тьма никак не может объять слово. Он говорит, что изгнать, я иду наступать. Ты должен это уже сам внушить. Знать это, просто знай это, внуши это в себе.
Ничто. Поэтому какой рак? Я говорю, слушай, эта женщина, я уже сколько за раков я уже молюсь. Каждый день молюсь за какого-то рака или других, или каких-то бесов. Почему мне не вредит, почему не прыгает на меня? А потому что я уже знаю, что написано. На там, где написано. Ну закон, Бог сказал. Он говорит, ничто не повредит. Ну, это не то, что может быть, что... Ну, гарантированно. Ну, куда еще? Ничто не повредит. Ну, он не говорит, ну, возможно, что... Ну, не будет, ну, ничто не повредит. Ну, не повредишь. Тебя повредит, ну, вообще никак не в жизни. Кто дует тебе, на тебе, ничто не повредит. Он даже не говорит, что молись за свою защиту. Ну, ни в коем случае. Причем молиться. Ну, уже утвердил это дело. Ничто не повредит. Зачем молиться еще? Он не говорит, молись за свою защиту, молись, чтобы ничего не повредит. Он даже не говорит, нет, ты наступай только. И знай уже заранее, что ничто тебе табу. Просто знай, возьми истину. И один это в себе. Ну, просто это знай. Ну, Бог сказал. Он говорит, ты верующий, ничто не повреди. Как тебе это вообще в голову могло прийти, что ты одержимый? Или что тебе кто-то наколдовал? Ну, Бог сказал, ничто не повреди. Вообще. То есть змей наступи. Он говорит, даю власть, наступай на змей, на скорпионов, на сувражу силу. Ничто не повреди. Ничто. Ни змей, ни скорпионы, ни вся эта власть вражья не повредит. Ничто, ни змей, ничто, ни скорпионов, ничто, ни все вражьи силы. Ничто не сможет повредить. Даже если ты их нарушаешь, даже если ты их обижаешь. Ты будешь их обижать, они ничего не смогут делать. Как мы шли с этого, ничто не повредит, на то, чтобы даже аж думать, что вот не то, что повредили, уже вообще я сам одержим. Ну как можно до этого, надуматься, Во-первых, ты сделал Бога лжецом. Во-вторых, ты издеваешься над его авторитетом, над его словом. Третий, ты вообще вооружил сатану и сделал его сильным. Четвертый, ты вообще поставил его выше Бога. Ты больше ему веришь, что ты вообще чем Бога, который сотворил небо и землю. У тебя проблема. Это я не знаю, если кто из Киева из вас, кто-нибудь еще в Боге был, может 5 лет тому назад, нет? Когда я по телевизору вел субботные проповеди. Вот. Записи же есть. Кто-нибудь видел, когда я говорил этим экстрасенсам? Вы видели и слышали? Это еще есть в продаже. Можно идти взять, посмотреть. Я им говорю, я вас буду, даю вам, запрещаю вам, я всех вас буду изгнать и запрещаю, останавливаю ваши все действия в Украине. Все. Даю вам это самое, запрещаю вам, даю вам 2 недели или 2 месяца, или сколько я там сказал. Чтобы вы все паковали ваши это самое. Я-то знаю, что... Да. Чтобы вы закрыли ларьки. Если вы не закроете, я сам с вами буду это самое иметь дело. Все, которые по телевизору выступали, теперь нет. Потому что это я убрал. Я говорю, я знал, что у них сила. И сказать, что у дьявола нету силы, это ерунда. У него сила. Но у меня есть вся сила. Я знал, что если я по телевизору это объявить, это войну я объявляю. Все нам, всем бабкам, и я говорю, я бросаю вам вызов на всех вам. Почему я не боялся? Он мне сказал, наступать на них. Чего я и делаю. Удивительно, почему никто это не делает. Проповедники и все. Он говорит, иди, наступай. Поэтому я и так нагло, так наступаю, на всю страну, говорю, объявляю по телевизору. Не то, что с дома у себя в церкви или в зале. Там, где они точно услышат, по телевизору. Если вы сейчас не пакуете, я сам вас уберу. У вас проблема будет. Неприятности. Это значит вызвать на войну. И все, конечно, собрались и говорят, что все, надо Sunday что-то поделать. Если его не закончит, он не даст нам работать. Он проблемы создаст нам. И они начинают это говорить, все это самое, мы его сейчас покончим, мы его сейчас сделаем. Это самое. И если по-человечески думать, вы бы думали, да, так, надо, наверное, поститься. Так, надо, наверное, начнем молиться. Так, чтобы они ничего не сделали. Не дай Бог, надо. Но когда ты знаешь, написано, ты наступай, и успокойся, иди спи. Ничто же тебя не повредит.
ponho. Sasha imalisa da jay ni nada. Ida jay dumat ni nada. Dumat tolka badnom. Atom sluk ipashli, adi nasha li ugrajaz, for no just sobralismo, nasha chere David ne ivone bude Sunday shab so, zalt biosaf sabalot, so bude so. Aya pom no shons kazal. Nisto ne pavredi. Nisto vam ne pavredi. Nastupa inas zmei ne pavredi. Nastupa inas kopionov. Nisto vam ne pavredi. Nastupa inas su vapshe. Você земле. И ничто. Боже мой. Ничто. Вам гарантия моя. Его слово есть моя гарантия. Защита моя. Его слово. Оборона моя. Крепость моя. Его слово. Он сказал. Без веры никто не может угодить. Просто поверь, все. Не надо напрягаться, поверь. Просто он сказал. Он же сказал. Не надо верить какую-то веру, откуда-то брать, накачать. Нет. Он просто говорил, поверьте, что он сказал. Не надо поверить, просто услыши все. Уже послышал, все, вот так и есть. Он говорит, ничего не поверит, так и есть. Не повредит, он так и говорит. Он сказал? Да, сказал, значит все, закончилось. Значит все, значит этот вопрос закрыт. Он сказал, не повредит? Тогда зачем тогда молиться? Я не пришел в церковь, говорить, что, слушайте, ребята, я только что объявил войну против сатаны, против всех. Помолитесь, пожалуйста, давайте на ночь будем молиться, чтобы ничего не сделали. Не надо было. Пока их не убрали. Все убрали. Через пару месяцев после того, как я это сказал, поменяли министра образования. Здравоохранения. И то постановил указ. Говорит, что какие-то там 10 лет тому назад, или 5 лет назад, 6 лет тому назад, по телевизору, по каждый канал, сплошной, с утра до вечера, звезды все показывают, как они свидетельствуют. Я не знаю, если кто помнит в Украине в это время. Это был кошмар, Да, это все было просто сплошной. Артисты, все только об этом и все говорили. Я вещи говорю, я останавливаю это. Я сначала пошел к директору телевидения, я говорю, что все, вы должны их убрать. Я говорю, платите мне их деньги, тогда мы уберем. Я говорю, тогда все, уберу. Сам. Наступай на змей, и на скорпионов, и на всю вражью силу, и ничто не страшная сила нам дал. Страшная сила. Разве это не классно? Они уже закрылись, а я еще хожу. Однако же, тому не радуйтесь, что духи вам повинуются. Видите, какое слово Иисус тут использует? Повинуются. Нужно, чтобы мы говорили с властью. Нужно, чтобы мы приказывались, повиновались. Они должны потом нам, когда мы понимаем это. Власть наша, положение наше, и когда мы указы даем, а не просьбы. Некоторые стоят перед Бесом и начинают молиться, Господи, освободи его. В чем тут Бог? Разве он одержимым Богом? Одержимым Бесом. Это же не Бог его держит. О, Господи, Господи, сели, аллилуйя, освободи, аллилуйя. Бог уже тебе дал силу, что у него было. Он придет отобрать у тебя силу, прежде чем потом стать плотью опять. Чтобы тебе потом помогать. Бог тебе дал силу на земле. То, что у него было. Матфея 28:18. Он пошел в преисподней, отвоевал эту силу сатаны. И говорит, даю вам власть. Он говорит, мне дана всякая власть на земле и на безземле. И эту власть, которую ему на небе и на земле дана, он оставил нам. И теперь идите. И сделайте все, что вам сказал. Идите, изгоняйте бесов. Идите, упражняйте власть над ними. И так далее. Дьявол уже упал. Дьявол уже поражен. Мы больше, чем победители во Христе Иисусе. Аминь. И теперь завтра продолжим. Есть ли вопросы на сегодня? Да. Когда ты стоишь перед бесами, не надо Богу молиться. Надо приказывать не Бога, надо приказывать дьявола. Есть 3 типа молитвы. Первый тип молитвы, не типа, есть 3 направления молитвы. Мы можем направлять наши молитвы либо к Богу, либо к сатане, либо к обстоятельствам. И когда ты стоишь перед обстоятельством, надо обратить твою молитву к обстоятельствам. Допустим, Иисус сказал, он смотрел на это дерево, которое должно плод принести, смоковницы, да? И говорит, слушай, больше не будет в тебе дерева, не будет плода сегодняшнего дня. Или, допустим, он говорит, что если кто скажет горе сей, это обстоятельство. То есть, он не сказал, скажи Богу, чтобы Бог двинул это, скажи Богу, чтобы Бог
Ну, Господи, видишь, это смоковница, она не приносит плод. Я тебя прошу, Господи, пусть больше не принесет плода. Такая молитва никогда не будет услышана, потому что не Бог бесплодный. Ты должен обратить, как власть имеющий, как человек, который стоит в положении власти, обратиться с властью, приказывать опять же. Это и дерево, чтобы перестать плодиться. Все. Не Богу надо молиться. Это не время молиться Богу. Это время использовать власть, применять власть. Или то же самое стать перед горой, он говорит, если кто скажет горе, не надо Богу, о Господи, видишь эту гору передо мной, о Господи, убери, пожалуйста, чтобы Господь будет только слышать тебя, как будто он глухой. Потому что это совсем другое. Это не Бог, это дерево, это камни, которые стоят, или горы. Бог тебе отдал власть, чтобы ты его представитель на земле. Пойми вообще, ты его представитель на земле. Поэтому, когда речь идет об обстоятельствах, ты должен обратиться к этому обстоятельству и говорить, именем Иисуса, мне дана власть, я его представитель. Это то же самое, что сам Бог приказывает тебе дерево. Все значит свергни. Это то же самое, что Бог стоит перед тобой в горе. Значит, выйди вон, так же с бесами. Когда это речь идет о бесе, не надо говорить, о Господи, я бы тебя просим, именем Иисуса, Господи, изгони эти бесы. Пускай это бес уходит. О Господи, убери это бес, Господи. Аллилуйя, именем Иисуса. Ни в коем случае. Бог тебе уже дал власть над бесами. И Бог ожидает, чтобы ты прямо там взял эту власть и изгнал этого беса. Это не время молиться Богу. Бог на небе, Бог оставил ту власть, которая у него была, здесь на земле. Он оставил своей церкви, чтобы ты мог это делать. Бог это не сделает. И ангел это не сделает. Мы не должны молиться перед бесами. Или засобить Богу. Мы должны наоборот стать на месте Бога от его имени, как Иисус приказывает эти бесам. Тогда они слушаются. Я думаю, что может. Иногда эти мысли вообще от него идут. Во всех книгах и учебниках вам говорят, что дьявол не может читать мысли. Но я сам знаю, что дьявол посылает эти мысли порой. Поэтому иногда дьявол программирует эти мысли у тебя. Поэтому не важно, если он может читать или нет. Пускай считает Божьи мысли, которые у меня есть. И пускай считает и испугается еще больше. Слава тебе, Господи. Ненормально. Молодец. Вот, молодец. Это очень хороший вопрос. И в том-то и проблема с верующими людьми в основном. Они видят любые проблемы, или любая ситуация, что неадекватно, они начнут бесить только искать. Потому что иногда не беси виноваты. Иногда человек просто сам ненормальный. Или иногда просто у него... Или иногда у него болезнь, или нервная система, или нарушение какой-то мозговой, или нервной системы. Иногда просто какие-то нарушения физические, или просто человек надо обуздать просто. Иногда просто человеку надо наставлять. Иногда бес вообще не пришел. Но когда это бес, не надо его спрятать. Когда это бес, нельзя его спрятать. Когда это бес, сам всем понятно, что это бес. Оно будет трясет перед тобой, оно будет, делать, без никакого труда. Это не надо даже, никакой дар не надо, чтобы это без. Если вы еще сомневаетесь, это без, не это бескорыстие, это не без. Банные просто люди. Да, иногда надо молиться за исцеление, иногда вообще надо на лечение послать. Иногда, если это без, она будет знать, она понятно будет. А люди просто, которые имеют нарушение, может быть, от рождества, рождения, или церебральный паралич, или, да, иногда дух, иногда тоже это от без, а иногда это просто нарушение биологическое. То есть разные ситуации. Но когда мы молимся за дух, за немите, за немо и так далее, мы все равно молимся, изгоняем беса, на всякий случай, этого духа. Не потому что он одержимый, но потому что иногда бесы ответственны за болезни. Если болезнь, это не значит, что человек сам одержимый. Это просто потому, что мы знаем, что за всякую болезнь ответственный дьявол. Поэтому мы говорим, что дух немощи, дух болезнь, воплоти, который приносит этот боль. Но не обязательно, что человек сам одержимый в это время. Просто саму болезнь мы выгоняем. Я сначала изучал Библию, читаю Библию. Сначала изучал книги, читал. Как вы сейчас
И я знаю, что теперь, если я столкнусь, я даже почти сами начал искать. Когда уже знание дошло до меня, как я сейчас, я теперь уже почти молюсь, чтобы Бог мне послал какие-то бесы. Ну, потому что мне хотелось применять эту силу, но попробовать это самое. Да, это в основном, если человек не контролирует себя, вообще любой такие, большинство такие, вот когда человек не контролирует, хочется пить, но он не может говорить нет, или колоться и так далее. В основном это зависимости эти, это в основном бесы ответственные. Потому что когда человек, допустим, говорит, одна женщина, допустим, ходила на эти служения, где освобождение делает, и говорит, что, у тебя, потому что она гуляла раньше в миру очень сильно. И люди говорили, там, посмотрите, вспомните свою жизнь, какая у вас была жизнь. Она вспомнила, если у вас такие реакции, вы не могли раньше без мужчины и так далее. И она говорит, да, я не могла раньше, действительно. Пошла на освобождение. А потом пришла и мне рассказывает, а я была на освобождении. И я говорю, от чего? От блуда. Потому что они мне рассказывали, это как будто моя жизнь, рассказывали всю мою жизнь, говорят. Так и есть. Я говорю, сколько вы уже во Христе? 2 года. А за эти 2 года сколько раз вы уже блудили? Она говорит, ни разу. Я говорю, а почему вы пошли на изгнание духа блуда? А потому что они рассказывали все то, что у меня было. Да, это то, что у вас было до Христа. Если вы еще одержимы духом блуда, 2 года не жить без этого, человек, который одержимый, несется его. Что такое одержимый? Потому он его воля не имеет значения. То есть одержимый, на то мы говорим, когда одержимый, он носим этим духом. То есть если человек одержимый духом блуда, неделю не блудит, это она ничего не смогла сделать с собой. Ее понесет куда-то, она разденется где угодно, она нас будет... то есть, когда человек одержимый, это как наркоманы. Он не может, он прыгнет с 9 этажа, он сделает что угодно, он обманет, он несет его, он не помнит, он изображает. Или алкоголик, это когда одержимый, он не... Что-то его носит, что-то его туда, его... То есть это то, что мы говорим, что одержимость. То есть он не может. Одержимость, значит, его воля одержима. Поэтому, когда человек одержимый бесом каким-то, он его носит. Поэтому надо обязательно выгнать это бесом. Обычно, поэтому, когда люди приходят в церковь, только молимся за них. Дух нечистый выйдет, дух алкоголика или дух наркомана. Они начинают трезвым стать. Потому что это дух вышел, и он уже все. Да. Нет, надо, чтобы он сказал, что я хочу за тебя помолиться. Да, и надо, чтобы он покаялся и выгнал потом этого духа. Я молилась за одного верующего человека, у него была щитовидка и аритмия сердца. И на следующий день он подошел ко мне, за щитовидку пошла молитва, а за аритмию тяжело было, я видела, что не получилось. И на следующий день он подошел ко мне опять и говорит, щитовидка уменьшилась, а аритмия нет, ничего не произошло. И я начала опять молиться, и пришло такое словознание, что это дух аритмии. Я его сразу выгнала, он сразу... Дух немощи, да, дух болезни. Дух может быть, да, но это не значит, это не значит, что он одержимый. Вы тоже можете иметь дух, вы можете иметь какую-то болезнь, допустим, да? Это не значит, что вы одержимы. Это просто болезнь пришла. А за всякую болезнь есть дух немощи. Но есть некоторые, когда просто это нарушение биологическое. Но в основном болезни вообще-то, это всегда какой-то нечистый дух. Но это не значит, что сам человек одержимый. Это ваша плоть его в это время. Аритмия. Болезни или щитовидка, это дух немощи, выйдет. Но это не значит, что сам человек одержимый. Разница есть. Одержимый человек бывает в духе, а плоть не одержимая. Плоть не бывает одержимая. Это дух или душа может быть одержимая. Непонятно вам? То есть дух немощи, дух болезни. Может, допустим, я молюсь каждый день в церкви, да? Я говорю, дух немощи, дух болезни, выйдет. И боли уходит, опухоль уходит и так далее. Но не значит, что человек же одержим. Это просто болезнь. А болезнь всегда слышится, дьявол слышит. Потому что болезнь не от Бога. Болезнь, всякая болезнь, это нечистый дух. Это нечистый дух. Но опять же, есть некоторые люди, которые одержимы этим духом.
когда оно их так носит. Когда человек одержимый, вообще-то, он его носит. Вот, допустим, это человек, который аритмия, если бы он был одержимым, это не просто болезнь была бы у него, он бы был, ненормальным. Вот когда человек одержимый духом самоубийством, он каждый день ночью, он ищет возможность, чтобы себя покончить. Это уже человек одержимый духом. А есть иногда, а иногда есть место, когда просто мысли самоубийства приходят. Навязчивые мысли. Не обязательно, что это дух в это время. Допустим, мысли может приходить, а он может его прогонять. Он может, как мы все, иногда разочарование или обстоятельства, какие-то мысли может приходить. Нет, человек в силе его противостоять. Но когда это дух, он не может просто сказать, нет, я не хочу думать об этом. Это его носит, это его, он одержим, это намного страшнее. В этом случае надо выгнать этого духа. Чаще руку надо вообще поднимать. Если он покаялся, что такое покаяние? Это уже следующая тема. Истина, наследственное проклятие и так далее. Мы будем это говорить, наверное, завтра или когда. То есть, когда человек приходит к Богу и раскаивается в своих грехах, как раз покаяние обозначает, что человек снимает. То есть, когда человек кается в своих грехах и так далее, грех – это вся его прошлая жизнь переходит на креста, на Иисуса, на крест. Пригвождается вся его прошлая жизнь туда. Остается на крест. Да. И взамен на его жизнь, человек получает жизнь Иисуса Христа. Праведность Иисуса Христа. Жизнь Иисуса Христа приходит. Это взамен. Его вся прошлая жизнь пригвождается там на кресте. И проклятие, болезнь, все там. Не важно. Есть это верующий, который тоже отступил, если он отступит, он уже стал верующим. Когда вышел нечистый дух, он стал верующим, стал нормальным. А потом пошел обратно что-то в грех свой. Неважно, он был верующим, но если он вернулся, 7 злейший придет. Не верующий. Если он отступил. Нет, это не от этого зависит. Сама власть остается. Это только в твоем знании. Дьявол может использовать твою нестабильность и неуравновешенность, чтобы сказать, я не помолился сегодня, поэтому ничего не получится. Нет, сама-то власть осталась, но ты можешь усомниться в эту власть. Из-за того, что ты усомнилась, а власть применяется только через веру. Из-за того, что ты усомнилась, поэтому ничего не получилось. Не потому что сама власть ты не помолилась или что. По твоей вере, да. Ты можешь иметь такую веру, что это будет действенно. Даже если он не знает об этом. Если у тебя есть такая сильная вера, она сделает. Даже без вещей. Да. Даже если тайна это сделать. Да. Для этого у тебя должна быть такая вера. Это зависит от всей твоей веры. Может даже и не в курсе быть. Не то, что дух. Просто болезнь имеется в виду. А всякая болезнь можно применять власть Иисуса как дух на них. Как будто. То есть это совсем другое. Это не как бы человек, это не как бесы. Любая болезнь, она есть что-то негативное. Любая болезнь, это то, что как грех. Это последствия греха. И любая болезнь, это последствия грехопадения человечества. До грехопадения не было болезнь. И поэтому мы знаем, что болезнь и грех – это последствия грехопадения. Поэтому, когда это последствия сатаны. Поэтому, когда человек больной, мы видим, что Иисус всегда молился за них и говорит, дух немощи, выйди отсюда. То есть, не потому, что это человек одержимый или что-то, но потому, что сама болезнь приносит немощь. Поэтому мы говорим, дух немощи, дух болезни, выйди. Получается, что человек не одержимый, а его плоть немощная в это время. Его плоть болит. Поэтому мы говорим, дух боли, дух немощи. На себе тоже можем говорить. Отойдет меня, головные боли, отойди. Но это не значит, что я в это время одержимый. Это не значит, что дух какой-то во мне. Но просто болезнь это, который болит. Или немощь это, оно слушает мою власть. Это как систему, как мы применяем власть. То есть я прихожу от имени Иисуса Христа и говорю, что будь исцелен во имя Иисуса. Я возлагаю руку, ты дух немощи, отойди. Не потому что дух какой-то в нем находится, а потому что немощь сам, который уже там, это все родственно.
родственное сатана, это последствия грехопадения. И это все плохое от дьявола идет. Поэтому мы применяем власть таким образом. Но иногда есть болезни, которые есть бесы. Иногда есть такое. Когда, допустим, рак, или когда, допустим, вещи, которые просто... Иногда даже тебе не надо сказать дух немощи. Иногда ты просто возлагаешь руку человека исцеляется. Иногда ты просто говоришь именем Иисуса. А есть случаи, когда действительно это болезнь, которые есть духи, которые ответственны за них. Но надо, поэтому на всякий случай использовать тоже именем Иисуса, изгнать этого духа. А люди падают не только когда бесы. Нет, верующие все. Допустим, я сейчас могу молиться за тебя, а ты можешь падать. Это же не значит, что дух. И не надо даже говорить, что бесы видят или что. Просто, когда помазание касается разных людей, есть люди, которые, просто можно терять равновесие, потому что помазание. От помазания люди падают, не из-за того, что я упомянул бесы или не упомянул бесы. То есть это просто присутствие. От присутствия Бога люди могут падать. Они кричали просто, потому что он сказал, что кричите, молитесь. Он говорит, кричите, и люди не говорят, кричите. Если я говорю, что веришь, поэтому я и говорю, что в зале можно что угодно на себя натворить. Говорит, давайте, кричите. Они кричат, он говорит, во имя Иисуса, они говорят, кричат. 8 кассету там же есть. Кассету посмотреть. То есть, это не бесы проявляются в это время. Это просто люди сами кричали. Да, я запретил. Не молился опять же, я говорю. Я пришел домой, я говорю, что я вижу, показывал по телевизору, допустим, эти координаты и так далее. Я говорю, именем Иисуса. Господь, я беру власть над этими бесами, над этими показами, координатов и так далее, экстрасенсов. Я отменяю его в Украине. Я разрушаю их, это самое, я отменяю просто. Я просто как применял власть. Они не слышали, это у меня дома я сделал. А я просто пошел по телевизору, чтобы просто они знали, что все, ханаим. Конечно, да. Дьявол есть настоящий дьявол. Дьявол есть, имеет сила. Дьявол может знать, какой у тебя... Да. Дьявол, они могут... Потому что информация в духовном мире есть в воздухе. Вот, допустим, если мы сейчас принесем сюда радиомагнитофон и включим, сейчас ты не видишь, что здесь есть информация. Но если ты определенные приемники включишь, ты увидишь, что здесь есть информация в воздухе. Также судьба человека, аура, в его ауре есть информация о нем. Информация о тебе. Через то, что ты думаешь, через то, что ты говоришь, И люди, которые в духе имеют доступ в дух, они могут это ловить. Но можно по-любому это делать. Но если вы хотите помочь, вот таким образом, допустим, вы тоже не решили этого, вы решили в данный момент, чтобы они ушли. Но если помочь человеку, допустим, можно поговорить с ним. Говорит, что Бог может вам помочь, а потом помолиться непосредственно. Да. Это разные ситуации бывают. Но мы будем здесь еще всю неделю. Я буду еще завтра здесь, до четверга я буду здесь. Но сейчас мы должны ехать. Будьте благословенны.